Доброе утро. Я с утра пришла в Ереван-Сити кое за какими покупками, и здесь расцвела яблоня. Вот такая красивая, необычная, розовая. И яблоки у нее малюсенькие, красненькие, как ранетки. Видите, а те, которые только-только расцветают, они темно-розовые. Очень красивое дерево. Я вам говорила, что все розовое, да, везде понасадили. Вот даже здесь, вдоль Ереван-Сити, высадили церсисы. То есть здесь тоже все розовое. Ой, воробья спугнула. Сегодня у нас на улице всего лишь +5, поэтому я в рубашке, в вязаной жилетке. И вот по моей тени видно, что в кожаном длинном плаще. В зооотдел мусикорм взяла. И мимо прохожу, смотрю, здесь на вилки-ложки. Новая коллекция, мне очень понравились. Вот эти вот черные, вот с такими вот финтюльками, ручками. И вот такие золотые с черным. Хотя я не очень люблю золотое, но мне больше вот эти нравятся. Черненькие. Классные. Интересно, они это обдираются или нет? Большие столовые приборы, видите, они даже бензин отливают, классно. 3000 стоит за 6 штук. Новинок. Появился целый стенд, вот смотрите, целый контейнеров для холодильников. И с крышками, и без крышек, и с такими поддончиками внутри. И такие рифленые, и прозрачные, и желтенькие, и просто вот такие выдвижные ящички, и прозрачные ящички. Для яиц контейнеры на разное количество яиц. Для льда. Вот такой красивучий есть. Есть вот вот такие вот коробки, внутри которых секции. И маленькие тоже есть. То есть можно выбрать себе любую удобную штуковину. Шла за сахаром, я вот такой вот покупаю. У нас есть два вида. Есть сахарной свеклы и сахарного тростника. Разница в 25 грамм в цене. И тут что только нету, как я погляжу. Смотрите, есть какой-то дымный сахар. Впервые слышу про такое. Вот, и еще тут очень интересные штуки. Тут мука из чего только не сделанная. Видите, да? Даже есть из нута. Интересно, как она на вкус. Воняет нутом. Потому что нуты же очень специфические такие вкусы и запахи. У меня вчера кунжут кончился, у нас в чинаре нет его. Сейчас здесь посмотрю. Красный перец у меня кончился, сладкий молотый. Возьму. Очень сильно пахнет куркумой. Ужас. Не люблю я ее. Я и поэтому и карри всякие не люблю из-за вот этой вот куркумы. Кстати, надо говорить именно куркума, знаете, да, не куркума. Пока Беня спала, этот товарищ подобрался к ней поближе и залег. Сейчас она его обнаружит, и начнется драка. Я смотрю через тернии к звездам фильм. Кто помнит, старый. Так классно. О, не наваляла. Удивительно. Понюхала его и дальше легла. Наверное, спать хочет сильно. Так что вот такая у нас дружба сегодня. В духе мы. У нас, кстати, темень на улице. Со светом сижу. Доброе утро. Сегодня воскресенье. Видите, где я нахожусь. Кристина, вернее, не она со мной, я с ней. Она, в общем, мы на какой-то пришли пешую, так скажем, прогулку общественно организованную по Авану, которая начинается с ботанического сада. В общем, естественно, я ее одну не могла оставить на данном мероприятии, поэтому пошла с ней. Так вот, окрестности здесь такие, очень приятный аромат стоит от всяческих этих растений.
Этой вывески не было, насколько я помню, на 3 языках написано. На армянском это звучит Еревани, Бусабанакан, Айки. Двигаемся мы по району Аван. Прикол в том, что как бы организаторы данной прогулки археологи. 2 археолога, которые вот сейчас мы идем. Там стоит обычный такой деревенский дом из камней, в кладке которого они обнаружили какой-то камень старинный. В общем, стоят его сейчас разглядывают. Для нас это тупо какой-то деревенский домик. Вот здесь вот во входы в массив начинаются с такой вот статуи Гайка. 100 раз мы мимо нее проезжали уже. То есть ты мимо ездишь, ни на что не обращаешь внимания. А когда вот на таких вот пеших прогулках ты уже обращаешь на все внимание. Поэтому не интереснее. Считается герой Армении, да, предводитель, основатель чуть ли не армянства, и по одной из легенд, вроде того, что слово «хай» произошло именно его имени, что в принципе говорят, что скорее всего просто легенда. Находимся в Аване. Здесь обелиск, посвященным воинам, погибшим в Великой Отечественной войне, и сзади него находится кладбище обычное, гражданское, так скажем, которое я вам не буду показывать. И здесь вот внизу они опять зависли, товарищи археологи, потому что нашли несколько могильных плит древних, и вот сейчас смотрят. Вот это дерево, кстати, плакучий, ой, тут шелковица. Очень красивое дерево. Видите, как все переплетено у них. Когда оно уже в листьях и плодах, это очень красиво выглядит. И идем вот по таким вот улицам, очень узким и странным, с такими высокими заборами и домами, что здесь, когда разговариваешь, эхо разносится. Кстати, сегодня же вербное воскресенье, с чем я вас поздравляю. В Армении это называется Цахказарт. В этом году, раз Пасха у всех в один день, то и вербное у всех в один день. Вот сюда вот мы пришли. Это развалины Аванского собора. Собор постройки вроде как 6 века, потом дальше скажут. И тут они даже нашли шахматы. Сказали, что скорее всего это древние шахматы, но просто потом на них нарисовали вот этим белым. Это уже более поздний вариант, так скажем, побеленные клетки. А так они сказали, что реально это, да, шахматная доска. Смотрите, у Доды, кто спрашивал. Вон 2 сидят на земле. У Доды. Доды. Ой, красивые какие. Доды очень красивые. Класс. Я так думаю, что это, наверное, для воды. Здесь много хачкаров. Хачкар — это каменный крест. Камень с крестом. И вот, по-видимому, вход в церковь, остатки колонн. Узнали, что здесь был монастырь. Я думаю, что к самому раннему. Ну, прям как бы времени строительства. А они связаны, вот эти вот выступили? Не, я думаю, как это не странно. Так, где у нас здесь север? С северной стороны фундаменты резиденции этого. А у него, кстати, 5 апсид. Вот прям такой. Вот. Вот здесь еще у него интересная часть конструкции. Это вот такие круглые угловые комнатки. Зайди сюда. Есть теория, что над ними, над всеми были тоже каменные купола. Ну, как, собственно, здесь. Угловые. И они, тут говорят, после этого нигде больше не повторяли вот эти вот круглые угловые комнаты. Ну, сильно оказались очень неудобными. Они повторялись. Ну, как бы больше, да, больше их не строили. Единственное, что есть у этого храма, есть копия. Сейчас я скажу. Ой, мамочки. Ой. Да,
1818 году это скопировали. Нет, это все родное. Вот там каменная кладка, она все родная. Вот это, видите, внутренняя. То есть, видите, как бы, это же тоже такая классическая система. Ну, здесь вот тоже уже ставят свечки люди. То есть все равно заходят. Странно, что сегодня вербное воскресенье. Нет, к сожалению, у нас свечей нет с собой, а то бы мы тоже бы поставили. Видите, как тут все закопчено. Это вот как на храме надпись конца 19 века. Сильный храм. Здесь такие низкие двери. Ой, моя спина не выдерживает такого. Короче, у нас один товарищ археолог, один товарищ историк. Поэтому весьма интересно. Они один другого дополняют. И, в общем, получается очень интересно. Рассказы их. Утки. Утки чьи-то. Вот пришла местная жительница поставить свечки. Туда, куда мы с вами заходили. Сказали, что по описанию это руины дворца Католикоса. Ой! В общем, мы направляемся в какие-то не в какие-то, в общем, часовни, которые находятся по дороге в ботанический сад. То есть мы сейчас идем в ботанический сад. Здесь очень много галок. Вон они, видите, летают. И здесь какое-то заводское помещение с гигантскими трубами. Но тут никаких опознавательных знаков нет. Не знаем, что это за завод. И здесь что-то горит и жутко воняет этой толью горящей. Для воды есть, кстати. Все, мы спросили у дедули, который там внизу шоркал, сказал, что это котельная, которая в советские времена отапливала все государственные дома в Аване. Сейчас, к сожалению, централизованного отопления в Ереване нет. В некоторых, по-моему, есть в домах, но их можем по пальцам пересчитать. Уже 2 часа, мы уже 3 часа на ногах. Я хочу есть. Вот, слава богу, стих ветер, потому что возле церкви, руин церкви было очень-очень холодно, потому что там был прям пронизывающий ветер. А здесь ветер стих и довольно-таки тепло. Вот, сейчас мы двигаемся, я уже сказала, да, в сторону ботанического сада, и там уже разойдемся по домам. Сейчас посмотрим еще эти часовни. В ботаническом саду мы с Кристиной хотим попасть вот в эту часть закрытую, которая работает, как нам сказали, во все дни, кроме понедельника, но по определенным часам. Надеюсь, сегодня мы в нее наконец-то прорвемся. Это та вот закрытая часть, которую я вам показывала в видео осеннем. И, в общем, очень хотела попасть сюда внутрь. Мы с ней. Вот так вот они выглядят, улочки Авана. Мы идем по какой-то, не пойму чему, щели какой-то. К достопримечательности. Вот так вот оно начинается. Там, в общем, хачкар какой-то древний. Идем туда. Мама мия. Ничего себе, рядом с домом номер 24. Вот, я только хотел сказать. Метр 400, Это вот по описанию на местном на сайте как бы с культурными ценами, как бы, ну, древностями, это рядом с домом 24. Вот там, где вот мы свернули. Это была Надпись цифрами или армянскими? ну, скорее всего, армянскими. Вот, возможно, вот это. Вот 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 возможно, вот
Вот, потому что, видишь, и я полагаю, На что этой там- скале там должна проход быть то ли надпись в 1424 год. Да, то ли что-то еще, что это явно проход. А этот хачкар типа от кашля. Лечили пациентов с кашлем, прислоняя к этому хачкару. Вот. Дошли мы Слой поднялся. до этой часовни. Церковь оказалась внизу. Тут чей-то частный дом наверху, гигантский. Так, сказали, что вход с этой стороны. Сейчас зайдем. Что там за бабки болтают? Вот это вход. Барадзес. Ой. Вот такая вот часовенка. Тут уже продают свечки. Здесь какой-то закуток. Стало светлее. Можем посмотреть. Небольшой алтарь. Ой, мамочки. Это я на что-то напоролась. И здесь на выходе есть небольшой садик с ирисами, тюльпанами, пионами, сиренью и вишенками. Смотрите, насколько ушла под землю эта часовня. Окна очень интересные у них. На входе желающие могут взять косыночки, чтобы голову покрыть. И сказали, что это церковь 4 века. Не церковь, часовня. Я устала. Сказать это ничего не сказать. Сейчас уже вроде как все, в ботанический сад идем. И потом домой. Кристина там переводчиком работает. Бабуси на армянском рассказывают. Она переводит. Потому что наши, так скажем, организаторы этого похода русские. Интересно, тут пион, главное, уже вот в таком состоянии, а тут еще только вылезают. Я вот тут сижу с краешку, отдыхаю. Тут такая дверь интересная. Смотрите. Это бляшечки металлические. Гвозди такие гигантские. Рассказывают, что там ни алтаря не было, ни вот этого вот круглого подсвечника не было. Что все это привозили сюда и строили, в общем. Так что тут, можно сказать, немножечко отреставрировали для того, чтобы можно было приходить здесь и, так скажем, разговаривать с Богом. Могу сказать, так скажем, по сегодняшнему дню я никогда не была вот здесь вот в закоулках района Аван. Мы всегда проезжали мимо, и как-то вот этого всего я не видела. И это довольно-таки интересно. То, что это тоже часть города, и причем вот такая вот необычная, с такими узкими улочками, извилистыми, в гору и под гору, в общем. И очень интересно было все это дело посмотреть. В общем, здесь все было завалено землей, они вот это вот все раскопали, забетонировали, сделали лесенку, и получилось вот так. Пока там бабуся рассказывает,
я тут обнаруживала. Ландыши здесь, смотрите, посадили. Вот эти вот кругом торчат листики, раскручиваются. Это ландыши. Вон там уже немножечко начали вылезать соцветия, но еще, естественно, не расцвели. В общем, она рассказывает, что они все здесь сделали, и деревья посадили, цветы посадили. В общем, все это сделали. Эта женщина рассказывает, что ее мать во сне увидела, не могу сказать, какие подробности, она не помнит, но что-то связанное с этой церковью. И вот после этого сна она стала ее восстанавливать. То есть начали они вот всю эту реставрацию. И деревья вот эти вот старинные, престаринные, ореховое дерево, вон там вот это вот корявое, это ореховое дерево, тоже ее мать посадила. В общем, это их семья занялась вот этой вот заброшенной часовней. Молодцы, что можно сказать. В общем, выйдя отсюда, у меня такое чувство, так скажем, недоумения и разочарования, потому что вот восстановлением вот этой часовни занимается, по большому счету, не очень богатая семья, то есть мать ее, вот она сейчас, в то время как вокруг стоят отнюдь не бедные дома, которые на это чихать хотели, и тем более государство в том числе чихать хотело. То есть никто ей не помогает, у нее даже света вон нет в церкви, потому что нечем заплатить за свет, отключили им. Вот так вот, такие дела. Вышли уже в цивилизацию из этих узких улочек аванских. И уже двигаемся в ботанический сад. Вон он, за этим поворотом с моста. Ботанический сад не работает в понедельник. Вход с 10 до 7, последний вход в 6:40 у них идет. Билет стоит 300 драм. Взрослую кассу не торчать, а вот тут вот отсканировать билет и купить электронный билет. Изменилось. Сделали заборчики, вот эти вот каменистые. Здесь сделали такую арку, насыпали, дорожки сделали, насыпали камень. Вот там какая-то, не знаю что, детскую площадку. Ну, то есть кое-что сделали. Кормушки для птиц висят. Вот такие вот скамеечки. Здесь целая полянка с мускаринами. Он, кстати, называется мускарин армянский. Это дикий лесной цветок. Смотрите, здесь прямо заросли мускаринов, а наверху заросли улиток. Все стволы улеплены виноградными улитками. Какое-то тут их любимое место. Белки по дереву скачут. Не знаю, видно. Вон что-то видно, да? Сидят. Походу, это какие-то детишки бельчинные, потому что они очень маленькие, и у них хвостики маленькие. Вот есть еда. Дождь пошел, кстати, я с зонтом. И тут улитки. Что-то прям какое-то засилье улиток. В общем, идем по тропе, которая опоясывает вокруг ботанический сад. Здесь с двух сторон заросли. Ой, господи. Там вот сзади 2 дерева растут. Видите, висят вот так вот у них эти ветки. Это какая-то мета-секвойя. Устроили второй вход в ботанический сад. А здесь вот насадили еловую целую рощу.
Не еловую, сосновую. Сосну это. Вон, стройка идет полным ходом. Форзиция здесь еще не отцвела. Это здание было заброшенное. Сейчас здесь открывают ботанический музей. Этот подход к вот тому старинному зданию, которое мне всегда напоминает парк юрского периода. Здесь осенью была щебенка. Тоже уже сделали практически дорожку. И там тоже доделывают. Я думала, что они зимой не работают, но оказывается, они работали. И зимой в том числе. Мы попали в эту оранжерею. Здесь есть какие-то данные. Вот земли всякие. Виды, но на армянском только информация. Змеи, Армении. Так, пойдем по разным странам композиции. Здесь есть сувенирные магазинчики. Какой-то, не знаю, вот что это. Вот это сувенирчики в смоле. Наверное, китайского производства. Здесь первоцветы, которые в Армении цветут. Наконец-то, после долгого времени, мы с вами попали вот сюда, в это закрытое помещение. Оно, оказывается, разделено на два. Такое вот есть, а вот это отдельное, да? Как интересно. Здесь тоже ландыши растут. Но еще пока не цветут. Здесь вот эта штука, которая там была на фотографии. Как идти-то? Надо как-то какую-то систему, не знаю. Покуда идти? Покуда пойти? Налево, направо? Куда? Ну, давай Прямо. Давай вот в эту сначала зайдем. Ой, тут даже наверх есть лестница. Ничего себе. Как пахнет цветами. Тут написано. Детям нельзя. О, отлично. Вот это дерево очень сильно пахнет. Прямо на всю вот это вот помещение, на все оно пахнет. Тут какая-то лиана огромная, которая до самого верха тянется. Здесь золотые рыбки плавают. Маленькие. Поднимаюсь по лестнике. Смотрите, как лианы обмотали ее. Но не пойму, в чем суть. Куда мы выйдем? Вот найди секретное Ой. место. Деревья. Ага. Здесь просто такая круговая дорожка. Честно говоря, не очень понял прикол. Не, видишь, как получается, это все оплетено лианой. Ну как бы Можно прикольно. подняться, посмотреть эту лиану. Пока лиана не цветет, никакого смысла данного аттракциона нет. Просто винтовая лестница.
Не везде еще, так скажем, все зеленеет и цветет. Не везде все сделали. Но есть такие вот местечки, которые, наверное, когда-то будут красивыми, раз уже этим занялись. Кувшинки даже есть. Здесь карпы уже плавают, не золотые рыбки. И еще какие-то вон мелкие штучки. Не знаю, что там за карасики, марасики. Альпийская горка. Вот на ней суккуленты, естественно, в большом количестве. И вот это все подписано здесь уже. Вон, видите, таблички. Красота. Сейчас я вам покажу, как растет спаржа. Но это спаржа переросток. Обычно ее собирают, когда она где-то сантиметров на 10 выше земли. И, ну 20, да, 15. Вот тут ее часть уже собрали, как я вижу. Но если ее не собирают, она вот так растет, растет. И вот это вот то, что сверху, уже нам более-менее знакомое. Сейчас в Армении начинается сезон спаржи. Надо будет тоже покупать и есть. Я ее обожаю. Здесь просто какие-то деревешки. А, ну нет, вон еще что-то растет. Это фиалки. Вот они. Лесные фиалки. Здесь их очень много. И просто так возле домов растут на клумбах. Ну там вон что-то такое. Не пойду, чтобы не топтать. Вот розовенькое. Здесь есть какое-то интересное хвойное растение. Вот. Или это не хвойное? Нет, наверное, хвойное. Абсолютно мягкие иголки и плоские ветки. Здесь тоже вот остатки какой-то альпийской горки. Не все, конечно, освоено, но делают. И это радует. Прикольная елка такая торчит из крыши. Ну вот. Ну тут просто еще ничего не сделали, поэтому цветет какое-то страшно красивое растение. Я не знаю, что это такое, но очень красивый цвет у цветов. Малиновый такой. Смотрите, здесь плакучая береза. Очень красивое дерево, как все, в принципе, плакучие варианты. Класс, да? Вот она, красавица. Сережек сколько. Вот и закончилась наша прогулка. Время 5 часов. Гуляли мы ровно 6 часов. У меня уже нет ни ног, ни спины. Вон, смотрю, белки опять скачут. Надеюсь, вам понравилась такая прогулка. Мне, например, очень понравилось, несмотря на усталость. В общем, видео я буду заканчивать. Кому оно понравилось, пожалуйста, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, оставляйте свои комментарии. Всем здоровья, удачи, пока и до новых встреч!